Перу нам нужны новые источники возобновляемой энергии, и я считаю, что у нас есть большой геотермальный потенциал. En Perú necesitamos nuevas fuentes de energía renovable y creo que tenemos mucho potencial geotérmico. Я считаю, что у нас есть большой геотермальный потенциал. Но сначала нам нужно составить карту, чтобы найти этот потенциал. Creo que tenemos mucho potencial geotérmico, pero primero tenemos que hacer un mapa para encontrar este potencial. Перу нам нужны новые источники возобновляемой энергии, и я считаю, что у нас есть большой геотермальный потенциал. En Perú necesitamos nuevas fuentes de energía renovable y creo que tenemos mucho potencial geotérmico. Во время учебы я вспомнил рассказ своего дедушки о кипящей реке в Амазонке. Впервые я задался вопросом, а существует ли она на самом деле. Durante mis estudios, me acordé de la historia de mi abuelo acerca del río hirviente en la Amazonía. Por primera vez, me pregunté si existía de verdad. Я считаю, что у нас есть большой геотермальный потенциал. Но сначала нам нужно составить карту, чтобы найти этот потенциал. Creo que tenemos mucho potencial geotérmico, pero primero tenemos que hacer un mapa para encontrar este potencial. Перу нам нужны новые источники возобновляемой энергии, и я считаю, что у нас есть большой геотермальный потенциал. En Perú necesitamos nuevas fuentes de energía renovable y creo que tenemos mucho potencial geotérmico. Во время учебы я вспомнил рассказ своего дедушки о кипящей реке в Амазонке. Впервые я задался вопросом, а существует ли она на самом деле. Durante mis estudios, me acordé de la historia de mi abuelo acerca del río hirviente en la Amazonía. Por primera vez,
me pregunté si existía de verdad. Некоторые знали легенду о кипящей реке, но все говорили мне одно и то же. Нет, никто не мог подтвердить ее существование. Algunos conocían la leyenda del río hirviente, pero todos me decían lo mismo. No, nadie pudo confirmar su existencia. Я считаю, что у нас есть большой геотермальный потенциал. Но сначала нам нужно составить карту, чтобы найти этот потенциал. Creo que tenemos mucho potencial geotérmico, pero primero tenemos que hacer un mapa para encontrar este potencial. Некоторые знали легенду о кипящей реке, но все говорили мне одно и то же. Нет, никто не мог подтвердить ее существование. Algunos conocían la leyenda del río hirviente, pero todos me decían lo mismo. No, nadie pudo confirmar su existencia. Некоторые даже говорили мне, что это выдумка больных на голову. Incluso algunos me dijeron que era un cuento de locos. Во время учебы я вспомнил рассказ своего дедушки о кипящей реке в Амазонке. Впервые я задался вопросом, а существует ли она на самом деле. Durante mis estudios, me acordé de la historia de mi abuelo acerca del río hirviente en la Amazonía. Por primera vez, me pregunté si existía de verdad. Некоторые даже говорили мне, что это выдумка больных на голову. Incluso algunos me dijeron que era un cuento de locos. Один очень опытный геолог дал мне следующий совет: не задавай глупых вопросов. Un geólogo con mucha experiencia me dio el siguiente consejo. No haga preguntas estúpidas. Некоторые знали легенду о кипящей реке, но все говорили мне одно и то же. Нет, никто не мог подтвердить ее существование.
Algunos conocían la leyenda del río hirviente, pero todos me decían lo mismo. No, nadie pudo confirmar su existencia. Один очень опытный геолог дал мне следующий совет. Не задавай глупых вопросов. Un geólogo con mucha experiencia me dio el siguiente consejo. No haga preguntas estúpidas. После 2 лет безуспешных поисков я потерял всякую надежду. Después de 2 años de preguntar y preguntar, sin tener ningún resultado, perdí todas las esperanzas. Некоторые даже говорили мне, что это выдумка больных на голову. Incluso algunos me dijeron que era un cuento de locos. После 2 лет безуспешных поисков я потерял всякую надежду. Después de 2 años de preguntar y preguntar, sin tener ningún resultado, perdí todas las esperanzas. Кипящая река оставалась всего лишь легендой. Но все изменилось в июне 2011 года, когда я пошел на ужин к родственникам в Лиме. El río hirviente era solo una leyenda, pero todo cambió en junio de 2011, cuando fui a cenar a casa de unos tíos en Lima. Один очень опытный геолог дал мне следующий совет. Не задавай глупых вопросов. Un geólogo con mucha experiencia me dio el siguiente consejo. No haga preguntas estúpidas. Кипящая река оставалась всего лишь легендой. Но все изменилось в июне 2011 года, когда я пошел на ужин к родственникам в Лиме. El río hirviente era solo una leyenda, pero todo cambió en junio de 2011, cuando fui a cenar a casa de unos tíos en Lima.
Я также рассказал ей о своем желании найти эту легендарную реку, о которой так много рассказывал мой дедушка, и признался, что, к сожалению, мне так и не повезло найти ее. Yo también le hablé de mi curiosidad por encontrar el río legendario del que tanto hablaba mi abuelo, y le comenté que desafortunadamente no tuve suerte. После 2 лет безуспешных поисков я потерял всякую надежду. Después de 2 años de preguntar y preguntar sin tener ningún resultado, perdí todas las esperanzas. Я также рассказал ей о своем желании найти эту легендарную реку, о которой так много рассказывал мой дедушка, и признался, что, к сожалению, мне так и не повезло найти ее. Yo también le hablé de mi curiosidad por encontrar el río legendario del que tanto hablaba mi abuelo, y le comenté que desafortunadamente no tuve suerte. Я ей сказал, в конце концов, кипящая река — это всего лишь легенда. Она удивленно посмотрела на меня. Но, Андрес, я ее видела и даже купалась в ней. Le dije, en fin, el río hirviente es solo una leyenda. Ella me miró, sorprendida. Pero Andrés, yo lo he visto. Y hasta me he bañado en el río. Кипящая река оставалась всего лишь легендой. Но все изменилось в июне 2011 года, когда я пошел на ужин к родственникам в Лиме. El río hirviente era solo una leyenda. Pero todo cambió en junio de 2011, cuando fui a cenar a casa de unos tíos en Lima. Я ей сказал, в конце концов, кипящая река — это всего лишь легенда. Она удивленно посмотрела на меня. Но, Андрес, я ее видела и даже купалась в ней. Le dije, en fin, el río hirviente es solo una leyenda. Ella me miró, sorprendida. Pero Andrés, yo lo he visto. Y hasta me he bañado en el río.
Я посмотрел на нее, не веря в сказанное. У моей тети всегда было хорошее чувство юмора. La miré, sin creerle. Mi tía tiene un buen sentido del humor. Я также рассказал ей о своем желании найти эту легендарную реку, о которой так много рассказывал мой дедушка, и признался, что, к сожалению, мне так и не повезло найти ее. Yo también le hablé de mi curiosidad por encontrar el río legendario del que tanto hablaba mi abuelo, y le comenté que desafortunadamente no tuve suerte. Я посмотрел на нее, не веря в сказанное. У моей тети всегда было хорошее чувство юмора. La miré, sin creerle. Mi tía tiene un buen sentido del humor. Я спросил ее, а разве возможно купаться в реке с кипящей водой? Yo le pregunté, ¿cómo vas a bañarte en un río hirviente? Я ей сказал, в конце концов, кипящая река — это всего лишь легенда. Она удивленно посмотрела на меня. Но, Андрес, я ее видела и даже купалась в ней. Le dije, en fin, el río hirviente es solo una leyenda. Ella me miró, sorprendida. Pero Andrés, yo lo he visto. Y hasta me he bañado en el río. Я спросил ее, а разве возможно купаться в реке с кипящей водой? Yo le pregunté, ¿cómo vas a bañarte en un río hirviente? Также она рассказала мне, что эта река священна для живущих поблизости с ней людей, и что шаман по имени Мастер Хуан Флорес ее оберегает. También me dijo que el río es sagrado para las personas que viven cerca del lugar y que un chamán, el maestro Juan Flores, lo cuida. Я посмотрел на нее, не веря в сказанное. У моей тети всегда было хорошее чувство юмора. La miré, sin creerle. Mi tía tiene un buen sentido del humor. Также она рассказала мне, что эта река священна для живущих поблизости с ней людей, и что шаман по имени Мастер Хуан Флорес ее оберегает.
También me dijo que el río es sagrado para las personas que viven cerca del lugar y que un chamán, el maestro Juan Flores, lo cuida. Моя тетя раньше работала в сфере защиты прав коренных народов, и благодаря этой работе она была знакома с шаманом. Mi tía antes trabajaba en derechos indígenas y gracias a ese trabajo, ella conocía al chamán. Я спросил ее, а разве возможно купаться в реке с кипящей водой? Yo le pregunté, ¿cómo vas a bañarte en un río hirviente? Моя тетя раньше работала в сфере защиты прав коренных народов, и благодаря этой работе она была знакома с шаманом. Mi tía antes trabajaba en derechos indígenas y gracias a ese trabajo, ella conocía al chamán. Шаманы также являются посредниками между нашим миром и миром духов. Los chamanes también son un medio de comunicación entre nuestro mundo y el mundo espiritual. Также она рассказала мне, что эта река священна для живущих поблизости с ней людей, и что шаман по имени Мастер Хуан Флорес ее оберегает. También me dijo que el río es sagrado para las personas que viven cerca del lugar y que un chamán, el maestro Juan Flores, lo cuida. Шаманы также являются посредниками между нашим миром и миром духов. Los chamanes también son un medio de comunicación entre nuestro mundo y el mundo espiritual. В течение 6 месяцев я пытался связаться с шаманом, но это было невозможно. Durante 6 meses traté de comunicarme con el chamán, pero fue imposible. Моя тетя раньше работала в сфере защиты прав коренных народов, и благодаря этой работе она была знакома с шаманом. Mi tía antes trabajaba en derechos indígenas y gracias a ese trabajo, ella conocía al chamán.
течение 6 месяцев я пытался связаться с шаманом, но это было невозможно. Durante 6 meses traté de comunicarme con el chamán, pero fue imposible. Когда я уже собирался возвращаться в Соединенные Штаты, моя тетя сказала мне: «Неудивительно, что они тебе не ответили». Cuando estaba por regresar a los Estados Unidos, mi tía me dijo, no me sorprende que no te hayan respondido. Шаманы также являются посредниками между нашим миром и миром духов. Los chamanes también son un medio de comunicación entre nuestro mundo y el mundo espiritual. Когда я уже собирался возвращаться в Соединенные Штаты, моя тетя сказала мне: «Неудивительно, что они тебе не ответили». Cuando estaba por regresar a los Estados Unidos, mi tía me dijo, no me sorprende que no te hayan respondido. Она сказала мне, что если я хочу увидеть реку, мне нужно отправиться в джунгли. Ella me dijo que si quería conocer el río, tenía que ir a la selva. В течение 6 месяцев я пытался связаться с шаманом, но это было невозможно. Durante 6 meses traté de comunicarme con el chamán, pero fue imposible. Она сказала мне, что если я хочу увидеть реку, мне нужно отправиться в джунгли. Ella me dijo que si quería conocer el río, tenía que ir a la selva. Она предложила отвезти меня туда, так что на следующее утро мы уже были в пути. Se ofreció a llevarme. Así que, a la mañana siguiente, ya estábamos en camino. Когда я уже собирался возвращаться в Соединенные Штаты, моя тетя сказала мне: «Неудивительно, что они тебе не ответили». Cuando estaba por regresar a los Estados Unidos, mi tía me dijo, no me sorprende que no te hayan respondido.
Она предложила отвезти меня туда, так что на следующее утро мы уже были в пути. Se ofreció a llevarme. Así que, a la mañana siguiente, ya estábamos en camino. Она сказала мне, что если я хочу увидеть реку, мне нужно отправиться в джунгли. Ella me dijo que si quería conocer el río, tenía que ir a la selva. Она предложила отвезти меня туда, так что на следующее утро мы уже были в пути. Se ofreció a llevarme. Así que, a la mañana siguiente, ya estábamos en camino.